Итак, небольшое видео по переборке подвески. И заодно, почему же гудит и воет ГУР, когда начинаем крутить на месте. А ГУР нам говорит о том, что ему достаточно тяжело крутить колеса, да еще когда опорные подшипники находятся вот в таком вот состоянии. Смотрите-ка, народ, как это вот так вот бывает и вообще это ездит. Вот это у нас опора. Видите, какая опора. А вот это опорный подшипник. Вот, амортизатор. Ну вот стоечка у меня собрана. Значит, что рекомендую всегда делать перед установкой стоек на старых машинах? Вот, обязательно промазывать, вот очищать щеточкой и промазывать вот так вот пуш-салом. Соответственно, вот здесь вот все вот это вот пространство под стаканом, потому что сюда все летит, все гниет, и потом будут гнить стаканы. Вот. Обязательно и с этой стороны. Но с этой стороны у нас та же самая история. Здесь уже стакан немного пошел, но в принципе еще держится. Вот. Я его также с внутренней стороны, здесь все промазано. Вот там в глубине тоже надо обязательно все промазывать. Оно там будет в таком пуш-сало, как в желейном состоянии, и не будет давать коррозии ход. Так что насос ГУРа не только может гудеть, потому что от старости, а из-за того, что ему тяжело. Вот. Так, ну и остается мне еще подложить рессоры. Подкладываю я вот такие вот зиловские рессоры, уже просверлены. Значит, отверстие здесь у нас на 21. Вот они, красивые зиловские рессоры. Вот. Ну и на этом, я думаю, можно будет заканчивать. Амортизаторы вот такие будем ставить, фирмы Триали. Я их ставил, на другие машины. В принципе, они мне нравились. Все, на сегодня хватит.